А вас еще не тащит от украинского языка? Меня, как и любого сознательного гражданина, уже скоро будут от него выворачивать. Не потому, что он какой-то не такой, а потому, что украинский язык — это равно репрессии в нашей стране. Это такая, знаете, ассоциация с непохитной тиранией, когда тебе просто навязывают, не украинизируют постепенно, не прививают любовь, не прививают уважение к талантам украинских э, писателей, а когда просто репрессируют и заставляют. Когда те, кто еще вчера, родившись на устах с русским языком, сейчас тебе говорят, я не разумею свинячие мовы, и пытаются, как Виталий Кличко, разговаривать на украинском, это просто отвратительно и омерзительно, когда в такое время люди, вместо того, чтобы проявлять свою человечность, уважение к друг другу и любовь, пинают друг друга и делят по языковому принципу, по которому нас обещали, кстати, не делить во время каждых выборов. Это так отвратительно, когда свои же своих же пинают и обсырают в интернетах. Это так отвратительно, когда мы пишем вот эти вот гнусные комментарии о чему блогер ну размовляя украинскую мову ну во-первых говорите ну размовляет а во-вторых да какое ваше дело мы родились все в одной стране мы ее защищаем мы любим. Кстати хочу заметить, что очень многие родившиеся русскоязычными сейчас сидят в окопах сырых или в плену и защищают ваши жопки, которые сидят в теплых постельках от э, врагов и боронять нашу державу, в то время, как вы бороните ее мову в супермаркетах или в торговых центрах. Это отвратительно и омерзительно. Патриотизм, он не такой. Настоящий патриотизм проявляется в любви к друг другу, в созидании и в желании что-то делать для своей страны. А пинать друг друга за язык — это не желание что-то делать. Пинать друг друга — это желание пинать и разваливать страну. Вот почему в первую очередь Очічка всіх вот вот прокляті політики обіцяють, що ніколи в житті не будуть потурати людей за мову і віру, і імені за це в першу чергу і беруться. І якщо зараз якісь недолугі коментатори скажуть, що Олічка не знає української мови, тому не хочу нею говорити, ви не праві. Бо Олічка здала державний тест для держслужбовців на найвищий бал. Олічка вам може таке розказати українською мовою, чому чого ви не знаєте і ніколи не дізнаєтесь? І вірші Олічка теж. Пише українською мовою, і Олечка дуже любить українську мову, але вона так остерчертіла вже, ви просто собі не розумієте. І я дуже прошу вас, я вас просто закликаю е, нарешті прийти до розуму, прийти до тями і почати думати. це я не про Порошенко, це я про наші мізки думати і діяти заради держави і в інтересах держави.